Я говорю? Да. Жестко ебать. Так нету в чем банан. Это у него портрет. У него на книжке, блядь, была, которая стоит 23. Ну ты как крутя наклейка. У него сейчас пройду, да? Так это я случилось. Ну все, пизда мне. Он через... Да, этот пидорас играть не умеет последний. У него смертей больше, чем этих убийц. Все, выходи сейчас. Твой? А, да. Нет, блядь, ты выходи. Быстро. Да не слабо, мне кажется. Быстро. Подключайся. И я включаю в 35 минут.